Ну что, продолжим. Зарядили мы нашу самую ловистую Знасть Не знаю. Простите, конечно, за ветер. Может быть, не слышно вам. Так что, смотрите, вот такая вот пластинка. Это батя еще рабы мой. Так что, будем шпандерить на него коробчиков. Гляньте, как оно працюет. Оп. И прям над, бачите, оно плавает прям над над макухою так что я думаю, если этот рыжий подлюк подойдет, я думаю, он должен взять так что запускаем первую снасть погнали сейчас включимся так, сейчас забросим тут у нас вот такой местяк гарненький, но в том уроке я был по осени ветер сильно дует. Ну, простите То вот тут вода, что там была. И было доброе вот туда закидывать. Я сюда и приехал, думал уже, чтобы вот туда и в заводь кидать. Ну, ничего. Я пока в сапожках одену, выйду, и потом перекинемся. А сейчас пока запустим нашего коробчика на коробчика, на рыжего. Он тудой. Оп, макушатничек наш самый уловистый. Батян и будем ждать поклевочку. Не знаю, бачили вы, чи Но первый пошел. Первого мы отправили. Сейчас поднатянем. Лешка. Так, ну что, два макушечника мы поставили. Такой местяк. Сейчас туда и сюда приготовлю Закормить, закормимся и будем ждать рижого Погодка, конечно, супер. Все как мы любим, все как по-нашому. Так що. Всем гарного просмотру. Надеюсь. Выловим цего гада Рижого, хвостатого. Всім гарного просмотру. Підписуйтесь. Лайк, не знаю ще есть за что ставить чи нема. Так що ждемо. будет хорошо. Я надеюсь, мы его выловим. Так что, все, включусь, если что-то будет. Так. Что, пришло время подзакормиться нам. Так, у нас... Я его начал колотить, а оно... Гад... дужи это... Бачите, мало места. И сейчас вот у нас кукурузка есть мы в эту кукурузку добавим в эту кукурузку добавим мы вот это все, переколу гейзерку а это у нас старая была сверху снизу мы кашку я сверху насыпал ведро а сейчас надыбали ведро вот так у нас смотрите уже растворился этот пелец в пелец у нас я добавлял макуха ну, добавим сейчас, добавим чуть-чуть цепучки Цепучка у нас гейзер Мегамикс, да? Что это? Кто это у нас? Гейзер Ну, так и гейзер у нас Добавим ну, запах Горнюня Сам бы жрал, падла Видно. Так что Сейчас будем закармливать Закормимус И будем чекать. Чи на рыжего, чи на мурчика, карасик. Та кидать пока не будем, потому что ветер такой, что я думаю, что бесполезно. чтобы нас не сдуло вместе с со Так что продолжим. Будем закармливать сейчас. Руку уже вымазал. Гад. Сейчас вымоем ручечку. Опа. Полотенечко наше. Где наше полотенечко? Наше полотенечко. Наша жулечка. Так что продолжим. Сейчас закормим его. И будем чекать на поклевочкой. Так, спомбик. Спомбик. Плохо, что нету стула. Надо стула, а че подставочку купить. Сейчас закормим акушатнички наши. Горнюни. Так. Вот оно, ч ⁇ Так. Працюем. Вот так, вот. Оп надо было смочить, наверное, чуть-чуть. Ну, ликвидики я не брал никакие. Так что пока так, налегке. Пробуем. Первый пошел. Первый спомбик отправляем. До карпулечки, до нашего. Оп! Есть такое дело. Бачите? Что это за лодка поехала? Какая-то лодка едет. Эти гонщики, блядь. Браконьеры местные. Мабуть, сети трусить. Блин, охранник подъезжал, каже, вот туда далеко не кидай, бачишь, а ну там аж бутылки стоять, то сети. Я говорю, молодец, я говорю, Туда я не докину, кораблика у нас нету пока. Все мечтаем. Но ничего, все впереди. Надеюсь, купим. Погодя, все купим. Пока тики так. Тики ток. Оп. Друга. Ракеточка пошла. Не знаю, кажут, кормить нельзя. Весной у нас сейчас Апрель. Что это? Квиттен? Не знаю. Поправить или Точно сети трусить. Сейчас я им рыбу продам. Так. Наш спомбик. Наш спомбик. Оп. На место стал. Так. Так що чекаємо на покльовочки, закармлююсь і будемо чекати, коли карпуля клюне. Так що усім гарного перегляду. Можете зараз поки підписуватися, бо що, підпис... що перегляди є, є, а підписників нема. Не пойму, що відбувається. От. Так що підписуйтесь. а лайки будете ставить на коробчика. Лайкосики. Не, ну лайкосики можете поставить, конечно, я ж не против буду. Так что всем гарного перегляду. Обнял всех. Чекаем у поклевочек. Ну что, рыбатюй. Я на рыбалочке. Дождик идет. Прыщий дождик. Мы позабрасывались. Больше-меньше дешево. Здесь у нас карасик стоит, там у нас на коробчика стоит, на амурчика. Так что на днях скоро будет перегляд. Заходите к нам на YouTube. Смотрите наши видосики. А мы вас чекаем на нашем канале. FishHunter.ua и Роман. Всем мира, добра. Рыбка плавает по дну, хуй маєш хоть одну, блядь, как биться рыбалка. Не было б такой дорогой, поломал б нахуй все эти утки об блядь.